150 на 150 брус. Китикет для кота и для собаки на корм. Угу. Вообще-то они тут разъехаться не могут, что ли? Похоже, не могут разъехаться. Мало места. Вы их ругаете. Ехали бы действительно, пропустили бы экскаватор. Нифига тут. Нифига себе. Да ну нафиг, да ладно. Нихрена себе. Пацаны! Вам что за я... Я снимаю! Пацаны, успокойтесь! Во, пацан! Привет, чуваки! Ну вы попали! Вот это чел дает! Давай!